Ребята, всем привет, с вами Андреевка Лайф. Ну что, у нас погода неустойчивая, день тепло, день дождь идет. Вот сегодня как раз на день съемок выдался дождь. Мы решили готовить поэтому в помещении. Сегодня мы будем готовить свиные ребрышки, очень вкусные, довольно-таки необычным способом. Все увидите. Приступаем, смотрим ингредиенты вернее. Итак, вот у нас 2 килограмма свиных ребрышек, коричневый сахар. Это у нас, давайте понюхаем, все одинакового цвета. Так, это вустерский соус у нас. Это у нас соус чили, кетчуп, ром, соевый соус, сухая горчица, чеснок и свежемолотый черный перец. Так что все вкусно. Я думаю, все получится отлично, так что приступаем. Ребята, первым делом нам нужно убрать мембрану с задней поверхности ребер. Берем обычный столовый нож, потому что он не острый, и продеваем вот сюда. Ребята, теперь берем каждую отдельную часть, и нам нужно ее завернуть в 2 слоя. И также второй. Все, ребята, и укладываем так на противень. У нас уже готов. Вот. У нас, кстати, духовка уже разогревается. Я поставил ее на 175-180 там примерно градусов. В общем, сейчас оборачиваем и увидимся. Ребята, ну все, поставили мы в духовку, как я сказал, 175-180 градусов и забываем на 1,5 часа. А тем временем давайте приготовим маринад. Да, мариноваться ребрышки у нас будут после духовки. Вот это еще необычная фишка этого блюда. Давайте приступаем. В общем, чеснок нам нужно измельчить. И сразу его отправляем в миску, где мы будем все смешивать. Сюда, получается, отправляем наш сахар, вустерский соус. Давайте жидкие все сначала. Так, это у нас ром, соевый соус, чили, кетчуп, сухой порошок горчицы и свежемолотый черный перец. И все перемешиваем. Ребята, все, маринад у нас готов. Теперь только ждем, когда у нас будут готовы ребрышки через 1,5 часа. Но уже меньше, конечно, но, в общем, ждем, увидимся. Так, ребята, у нас 1,5 часа прошло. Разворачиваем. Так, видите, они уже так наполовину готовы. И укладываем в гастроемкость. Также поступаем с остальными. Разворачиваем и выкладываем. Ребята, и теперь смазываем нашим маринадом со всех сторон тщательно. Мы должны примерно хотя бы половину маринада использовать, а вторая половина нам понадобится дальше. Сейчас смажем с этой стороны, потом перевернем и с другой стороны тоже смажем все хорошенько. Ребята, все, мы смазали нашим маринадом ребрышки и в таком виде оставляем при комнатной температуре на час-два. Но я думаю, что мы возьмем среднее и оставим на 1,5 часа. В общем, через 1,5 часа увидимся. Для вас это пройдет как мгновение.
И укладываем наши ребрышки. Смотрите, они уже очень аппетитного вида. Сразу такой звук пошел. И не забываем, сейчас будем смазывать и будем готовить с открытой крышкой, во-первых. Смазывать будем, переворачивать каждые несколько минут. Так, ребят, у нас 2-3 минуты прошло. Аккуратненько переворачиваем. Смотрите, уже цвет появляется. И с этой стороны тоже обязательно смазываем. Ребята, все, у нас прошло 10 минут. Посмотрите, какая красота. Ой, красота. Все, ребята, заходим домой, дадим отдохнуть минут 5 ребрышкам и будем пробовать. Ребята, ну что, у нас прошло 5 минут, мы готовы к дегустации. Уже порезали все. Пиво я себе налил. Как же без пива ребрышки есть. Ну что, пробуем? Сейчас. Нет слов, как говорится. Очень вкусно. Не карамель, но вот этот соус поджарился, загустел на гриле. Кисло-остро-сладкий какой-то вообще. Ну, в общем, комбинация такая очень вкусная. Мне очень нравится. Рецепт очень классный. В принципе, необычный, потому что, как я уже говорил, сначала в духовке мы держали 1,5 часа, потом мариновали уже после этого и финишировали на гриле. В общем, ребята, рецепт очень хороший. Я вам рекомендую его приготовить. Все ингредиенты и граммовки будут в описании под видео. Подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии, ставьте лайки, это очень помогает в продвижении нашего канала. Также мы присутствуем на Яндекс.Дзене, в Рутюбе, ВКонтакте и во многих других соцсетях. Не забывайте нас и там. А мы на этом с вами прощаемся на неделю, как обычно. Всем здоровья, всем пока!